Коклюш или судорожный кашель – инфекционная болезнь, вызванная микроорганизмом Bordetella pertussis. Конфликты здесь такие. Конфликт страха смерти, который наличествует в основе вещей, и невозможность услышать пение петуха при следующем рассвете. Да? Вот страх, что я не смогу дожить до рассвета. Если ребенок слушает пение петуха на рассвете, то он будет чувствовать себя вне опасности. И тогда это будет фаза восстановления после конфликта, отек бронхов в ночное время, который уменьшается к утру. Если есть рвота при коклюше, то они вынуждают меня глотать что-то, что я не хочу. Ну, когда пичкают ребенка таблетками, да, или какими-то суспензиями, жидкостями от коклюша, тоже может вызывать еще и рвоту, да, добавляется этот симптом. Также коклюш говорит о конфликте расставания, разделения с неизбежной опасностью смерти, умереть. Ну, для совсем маленьких, да, вот младенцев. Мне не удается установить границы для моего отца. Я нахожусь в постоянном споре с ним. Вот такое переживание вызывает коклюш. Будьте здоровы, вы и ваши детки.